Это, короче, едет женщина, то есть я не вижу, что едет, я слышу стоны на всю улицу. Я думаю, ну что-то там колеса. интересное. Что говоришь? Скрип колеса. Это не скрип был колеса. То есть представьте велик, и она едет, и на велике за место седла приделан фалос, и она едет одна, и просто именно балдеет. В 6 утра по улице, и это не вранье. То есть я видел это своими, блядь, глазами. И она просто без вопросов уехала. А жесть, если я могу быть еще пару вопросов. Да. Извините, а как на Ленинский проехать? Вы что им тут...